Минувшим днем на Хакасию обрушился ураганный ветер. По республике он оставил 18 сорванных крыш только социальных объектов, сотни поломанных деревьев, 21 пепелище от палов и пожаров, а также массовые обрывы линий электропередач в 38 населенных пунктах Хакасии. Саяногорск, включая поселки, обошелся фактически малой кровью. По данным муниципальной ДДС, за минувшие сутки аварийные отключения электричества фиксировались на Айдае и в Майна. Проблемы оперативно устранялись. Обрушения крупногабаритных конструкций в городе и поселках не фиксировались. Штормовым ветром ломались в основном хрупкие ветки деревьев и, как ни странно, дорожные знаки. В районе художественной школы «Колорит» и на перекрестке Ярыгина-Пионерская сломало несколько конструкций. Уже сегодня ветер стих, однако все оперативные службы республики продолжают работать в режиме повышенной готовности, ликвидируя последствия, вызванные штормовыми порывами ветра.